Давай потихонечку, вот так чуть-чуть правее бери, вот наискось между кустами. И пошел. Вот на меня где-то едет в эту сторону. Сюда, вот так. Вот так. Ну, видишь, перед тобой следы. Вот по ним и едет. Сильно только не разгоняй, старайся придерживать ее на передачу. Правее бери, правее, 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 правее. Вот так, равняй. Теперь левее, вот, по колее. Смотри аккуратно, слева камень. Тебе между камнями большими надо проехать. Вот, давай. Вот. И вот так по колее спускайся. Вот так по колее иди. Чуть правее бери. Там аккуратно. Вот так левее, и все нормально. Теперь смотри, вправо идет вот тропа. Вот, вправо пойдет тропа. Вот по ней выезжай, объезжай вот это по низине, все. И надо выехать там слева улицы. Вот по ней сейчас идешь, вот так правильно ты пошел. Вот, спускайся с холма, поворачиваешь налево и опять потом налево под холмом.